Вот еще нарезка из лучших моментов. Вот здесь. Это, по-моему, первый раунд. Здесь Василий достаточно Итак, уважаемые друзья, мощно мы отвечает. продолжаем поединки предварительного карта, и нас ожидает четырехраундовый поединок в полулегком весе. И первым в синий угол приглашается спортсмен, представляющий Анабарский улус. Встречайте, Валентин Платонов! Итак, у нас уже второй бой. И это Валентин Платонов, Валентин представляющий. Платонов, да, Анабарский улус, северный боксер. Весовая категория 57 килограммов тоже. Валентин представляет училище Олимпийского резерва. Он уже не один год учится в училище Олимпийского резерва имени Романа Дмитриева. Такой коренастый, да? Коренастый, очень такой у него бокс. Интересный, своеобразный, силовой. Ну и, конечно же, не самый простой соперник у него сегодня. Да, конечно. Ну, сейчас немного позже о нем мы поговорим. Мне кажется, будет одним из самых зрелищных боев. Валентин Платонов. Кандидат в мастера спорта. Представитель Анабарской школы бокса. Он и победитель первенства республики среди юниоров и неоднократный призер чемпионатов республики. Да. Финалист чемпионата республики. Финалист всероссийского турнира класса А памяти Королева. Ему 20 лет. Красный угол приглашается спортсмен, представляющий... Ну а мы Валентину пожелаем удачи. Да. И встречаем его соперника. Нурсултан Халыкбаев, ему 30 лет, представляет Республику Кыргызстан, а также Республику Саха-Якутия. Он живет и тренируется в городе Якутске. И тренирует, да, собственно? Он и тренируется. В свое время Нурсултан тренировался у нас в школе. И, так скажем, это был парень, ну, если, конечно, может быть, это грубо говоря, да, ну, не особо, так скажем, одаренный. То есть обычно простой парень, но за счет своего трудолюбия, за счет своей дисциплины, он немалых успехов добился в боксе, является призером чемпионата России среди молодежи до 22 лет. Он мастер спорта, очень интересный. Бокс показывает, такой достаточно умный. И это в любом случае два жестких парня, Да. которые сейчас нам, я думаю, устроят настоящую зарубу. Да, ну и Нурсултан, он является трехкратным чемпионом Дальнего Востока. Чемпион Дальнего Востока, финалист республики. Призер чемпионата России среди молодежи. Интересный у него стиль, я вижу его прям профессионалом. Он специально сделал к этому турниру Прическу, да? прическу. Нарастил бороду. Сейчас, кстати, боксеру можно боксировать и с усами. Да. Хорошая реклама для его спортивного клуба. Очень многие ребята, кстати, я вот здесь вижу, пришли за него поболеть, его воспитанники, клиенты его клуба. Пикабу называется, да? Пикабу, кстати, пикабу — это стиль, который использовал Майк Тайсон, который ему поставил Каз Диамата. Это вот эти работа корпусом. Очень интересная. Итак, первый раунд. Мы смотрим. Валентин занимает такую выжидательную позицию. Да. Султан же, Нурсултан. Да, ну оба в красных трусах, да, я вижу. Ну, что интересно. В профессиональном боксе это значение не имеет особого. Ну, тут различить боксеров нетрудно, мне кажется, да? Я тоже так думаю. Это и по прическе, это и по перчаткам. У Нурсултана белые
перчатки, у Валентина черные. Нурсултан работает по корпусу, сразу же начинает обрабатывать. И я думаю, что это правильно. Все-таки 4 раунда. И я хочу, чтобы зрители не думали, что это очень просто. Порой и 3 раунда бывает не просто отбоксировать, а особенно когда ты еще пропускаешь удары. Это все очень сильно влияет на твое функциональное состояние. Еще удар по животу. Но Валентин очень Да, хорошо слева хороший попал в печень. отвечает. Оба встали поплотнее на ногах, не прыгают. Очень хорошо. Вот здесь отлично попадает Валентин навстречу. И еще один удар с правой руки доносит. Конечно, Нурсултану нужно быть гораздо более внимательным. Больше качать корпусом. Вот отпускает руки. Да, вот это нравится зрителям, мне кажется. Я думаю, что таким образом он пытается спровоцировать своего соперника на атаку, где он может ее перехватить там. Мы смотрим все равно. Нурсултан сталкивает контроль передней рукой. И вот Валентин еще у нас хорошо доносит удары. Я до боя таким небольшим фаворитом считал Нурсултана. Парень с опытом, в прекрасной физической форме. Но я смотрю, Валентин вот сейчас этот раунд не проигрывает совсем. Хороший джеб по животу. А вот уже удар по животу от Нурсултана. Хороший обмен. Я думаю, что в этом бою очень большую роль сыграет физические кондиции. Ну да. Насколько хорошо спортсмены готовы. И если Валентин это действующий спортсмен, то Нурсултан практически, наверное, я так думаю, что не тренируется. И именно к этому бою он провел специальную подготовку. Разница в возрасте у ребят 10 лет, да, практически. Да. Так, мы смотрим, Султан выбрасывает серию ударов. Ну, такой ровный. Да. Очень ровный раунд, и я говорю, я считал небольшим фаворитом Нурсултана, но первый раунд показал, что шансы здесь пока 50 на 50. Да, Я не особенно в первой половине раунда, да, точнее был, мне кажется, вот именно Валентин. Валентин. У Нурсултана, так скажем, активность, он идет вперед, но точные удары, я вот не знаю, как посчитали судьи, Да. посмотрим. Да, ну, В любом случае интересно. судьи все приглашенные, да, специально, вот, Нейтральные, да, да. нейтральные судьи. Не они- заинтересованные, это, конечно, очень хорошо. Это, я думаю, что положительным образом скажется на вечере бокса. Вот мы смотрим лучшие моменты. Нурсултан хорошо уходит и вот здесь налетает. Атакует Нурсултан, где-то вот натыкается он на встречку. Нужно быть чуть внимательнее ему. Посмотрим. Снова джеб. Пытается закинуть снова через корпус. Да, Вот пропускает удар. И снова еще да. боковой удар пропустил. передней хорошей рукой, да. Что сказать, молодые ребята не уступают. Он, конечно, Нурсултану, несмотря на опыт. И еще один удар сбоку. Потряс, да. Вот очень грамотно мне нравится, как Валентин действует. Он действует экономно, не прыгает. Отличный боковой на скачке такой зашел. Но Нурсултан здесь ответил. Не спешит. Я уже говорил, что у Валентина очень интересный бой. Манера ведения боя, она такая более профессиональная. Он подсаживается на ногах, хорошо выбрасывает джеб. Все видит он, пока стоит признать, что у Нурсултана по большому счету не получается донести мощный жесткий удар до цели. Да. Да, есть, конечно, там он не попадает. Вот здесь попытка была неплохая, но
Валентин видит и в последний момент, а вот здесь уже сам летит и на вот такие тычки натыкается. Да, видимо, Нурсултан почувствовал, да, что чуть-чуть уступает, да, по очкам и старается наверстывать упущенное, Я открывается. думаю, что вот этого делать не стоит как раз таки, потому что обычно в спешке, обычно, Да. когда ты начинаешь заряжаться, это все становится очевидным для твоего соперника, и он уже этим спокойно пользуется. Вот видим, Валентин так провоцирует, уходит спокойно. И здесь цепляется очень хорошо. Ну, я думаю, он неплохо подготовился к этому бою. Но все-таки я ему советую отлично здесь в контратаке. Конечно, хорош. Вот здесь мы видим, доносит удар Нурсултан. Но это, конечно, не акцент. Валентин грамотно перекрывается, прячется за блоком, использует ноги. Вот видно, шаг назад сделал, тут же выбросил джеб. Снова концовочка раунда. Вот я смотрю второго. сейчас, если начало раунда Нурсултан шел вперед и пытался захватить, то сейчас уже где-то и сам Валентин доносит отличный удар. Он почувствовал, конечно, Да, красавец. Кураж поймал, да, в концовке. И, Кураж. ну, я здесь бы от второго Я раунда. признаюсь, вот честно, Валентин меня удивил, приятно удивил. Зрители поддерживают. Очень, конечно, я думаю, для него это приятно, для парней вообще. Так, я хочу послушать, что говорят. Кстати, секундирует Нурсултана Николай Матвеев. Это участник первенства мира среди юниоров. Это мастер спорта. Он также работает вместе с Нурсултаном. У него в клубе тренером. Скорее всего, он и помогал ему в этой подготовке. Ну вот посмотрим моменты. Так, ну, в углу, да, в углу Валентина Платонова, там главный тренер сборной республики Владимир Иванович Павлов, да. Видно, что Валентин спокоен, мне это нравится. Приятно удивил, и он достаточно молод, но сидит уверенно, просто слушает, никаких эмоций. Давайте посмотрим, что будет у нас дальше, потому что вот сейчас как раз-таки, если кто-то из них упустил, функционально очень хорошо попал Валентин. Чуть-чуть попал. И мне кажется, Валентин совсем не уступает в мощи Нурсултану. Хотя он, конечно, Нурсултан выглядит чуть мощнее, более жилистый. Но в плане ударной мощи вообще не уступает. Где-то летит все-таки Нурсултан. Я думаю, что, скорее всего, это связано с отсутствием постоянной боевой практики. Чувство дистанции, тайминг – это такие вещи, которые на мешке или в тренажерном зале ты не сможешь развить. И это те вещи, которые со временем пропадают, когда ты постаешь регулярно практиковать работу в парах. Ну, хорошую тактику, тактически именно Валентин выбрал, да? Он стоит, а вот сейчас пошел вперед, видимо, он почувствовал, что может доносить удары, может быть, почувствовал, что может сделать гораздо больше, или почувствовал, что Нурсултан устал. Но я бы, конечно, не стал так опрометчиво бросаться здесь. Еще один раунд, и Нурсултан тот парень, который может ударить жестко и встретить. Но посмотрим. Снова пытается по животу. Вот мне кажется, Нурсултану не хватает передней руки. Он проводит такие атаки, выбрасывает серию ударов без подготовки. Но не может. Вот бросает, но Валентин все видит, просто спрятался за блоком. И тут же контратака. Размашисто, да? Размашисто, но в принципе, если эти удары доходят до цели, почему бы и нет? Вот здесь уже Нурсултан выбрал такую работу в контратаке. Но вот натыкается на удар.
Хороший удар доносит Нурсултан. Полминуты до конца третьего раунда. Вот этот бой, конечно, он более конкурентный. И, Да. приятно посмотреть. Бросается с правой руки. Есть такая подсказка. Обычно те, кто боксирует с левшами, начинать с правой руки. Да. Вроде как левши и левы. Вот здесь падает, такое столкновение небольшое. Мы слышим зрители. Неодобрительный гул зрителей. Раунд заканчивается. Ну, в любом случае, да, пожили друг другу руки, без претензий. Это бокс, спорт джентльменов, да? как Конечно, говорят. я думаю, что парни уже давно друг с другом знакомы, там ничего личного. Конечно, сейчас эмоции тоже завладевают. Ну, в целом, думаю, все нормально. Вот смотрим, хорошая. Так, ну, по итогу, первый раунд, ну, был, скажем так, ровным, да? Второй раунд, преимущество Валентина Платонова было, Ну, скажем так, не очевидным, но, возможно, оно чуть было. Да. А вот третий раунд, мне кажется, он все-таки был точнее. да. И вот на замедленных повторах мы видим, какие удары он доносит раз за разом. Вот здесь немножко борьбы. Но это же Якутия, поэтому можно. Ну да. 2 балла, наверное, да, дали болельщики, любители борьбы. Итак, заключительный 4-й раунд. Но сейчас, я думаю, Нурсултан Пойдет ва-банк, да? пойдет ва-банк, конечно. Потому что такой бой мы не знаем, то есть мы не считаем точные удары, как будут оценивать судьи. У нас же в первую очередь критерий — это точное акцентированные попадары, которые дошедшие до цели, и которые наносят урон сопернику. Мы смотрим, Нурсултан поджимает, выкидывает с правой руки. Вот здесь сам пропускает. Валентин летит вперед, выбрасывает размашистые удары, немного толкает, опасно головой, конечно. Так, джеб от Нурсултана. По животу бьет Валентин. И вот здесь хорошо у нас, по-моему, попадает Нурсултан. Валентин снова меняет стойку. Да. И Что-то мне подсказывает, да, у него вот в правосторонней стойке у него лучше получается, да? Ну, достигает цели, если он, да. я тоже так думаю, что действительно у него в правше получается все. Ну, возможно, это какой-то тактический ход, менять стойки, то есть немного путать соперника. Да, ну сейчас была Хороший успешная атака размен. Нурсултана, да. Хорошо. Четвертый раунд. Вот, мне кажется, Валентину не стоит сейчас обострять. Вот здесь. А Нурсултан поймал свой Да. бокс. Хороший обмен. Валентин работает корпусом. Мощный удар. Да, и пошла последняя минута 4-го раунда. Вот вы обратите внимание, каждый раз, когда Валентин встает в левшу, Нурсултан выбрасывает с правой руки удар. Сейчас, ну, Нурсултану надо набирать очки. Но в целом это достаточно конкурентный бой, и оценивать его не так просто будет судьям, которые обслуживают этот бой. Ну, Валентину нужно не растерять стопку преимущества, да, которые он нарастил в предыдущих раундах. И концовочка пошла, да. Концовку Валентин скидывает руки, Нурсултан скидывает руки. Очень интересно мне будет самому узнать, кого же объявят победителем.
Очень интересный бой. Возможно, будет и разногласие судей, да? Возможно, может будет и ничья. Это же профессиональный бокс. Приглашен заместитель Но главы мне все-таки кажется, чуть-чуть получше был все-таки Валентин Платонов. Первые 3 раунда такие, скажем, первый раунд, если прошел у нас очень-очень ровно, то второй, третий раунд интересно. Ну, посмотрим, как оценили этот бой судьи у нас. Вот, а мы пока посмотрим нарезку лучших моментов этого поединка. Очень понравилось, что с переменным успехом действовали. Где-то шел вперед у нас и Валентин, где-то и показали все, на что они способны. И в контратаке, и в атаке. Нурсултан с флагом своего клуба Пикабу. Итак, уважаемые друзья, по завершении 4 раундов бескомпромиссного противостояния судейская коллегия не выявила победителя и объявляется... Да, что и требовалось ничья! доказать. Да. Ну, все-таки, мне кажется, 4-й раунд в пользу Нурсултана. Ну, возможно, что и первый раунд ему отдали. Да. В любом случае, поздравляем парней с дебютом. Показали классный бокс. Я поздравляю Валентина и поздравляю Нурсултана. И кубок, судя по всему, будет символизировать ту самую дружбу. И общее фото давайте сделаем, потом спортсмен просит слова. Итак, ничья. Идея развития бокса. Пусть бокс развивается стремительно. А я завершаю любительскую и дебютную профессиональную карьеру. То есть это первый и последний поединок. Ну что ж, ваши аплодисменты, Нурсултан Халыкбаев Так, Нурсултан Халыкбаев завершается своей спортивной карьерой. признался, что он завершает любительскую карьеру боксера. Спасибо большое. Занимайтесь спортом. Пусть будет сила в каждом. Спасибо. Итак, уважаемые друзья, мы продолжаем международный турнир по профессиональному боксу «Вызов Севера». И настала очередь представить вам участников третьего боя вечера, который пройдет. Итак, у нас во сейчас втором мы полуфинальном продолжаем. весе. И третий бой. Синий угол. Третий Приглашается бой. спортсмен, представляющий горный Улус. Встречайте, Станислав Константинов! Еще один представитель горного улуса Станислав Константинов, мастер спорта России. Станислав Константинов, ему 35 лет, рост 165 сантиметров, размах рук 173 сантиметра. Чемпион республики, победитель всероссийского турнира памяти Исмаилова в городе Нерюнгри, неоднократный призер Дальнего Востока. Новосибирск! Встречайте! Так, дорогие друзья, Николай Пшенников, молодой боксер из Хангаласского улуса. Он также представляет Новосибирскую область. Чемпион многих всероссийских турниров. Чемпион республики Саха-Якутия, победитель
спортивных игр народов республики прошлого года в Арагонцах. Молодой боксер и один из самых перспективных мастеров кожаной перчатки республики нашей. Я бы сказал, в этом году он успешно дебютировал на чемпионате России в Хабаровске. Дошел до 1/4 финала. 62 килограмма 200 граммов. Сегодня у него профессиональный дебют. Он является чемпионом Республики Саха-Якутия, победитель всероссийских турниров и неоднократный призер чемпионата Дальневосточного федерального округа, представляющий горный Улус Станислав Константинов. Видим, что подготовка у Станислава прошла его соперник напротив. хорошая. Уже боксеру 19 лет, рост 174 сантиметра, вес 61 килограмм. это Николай Пшенников, Хангаласский Улус. 19 лет боксеру. Несмотря на свои годы, является победителем многих турниров. Его тренер Вячеслав Нестеров. И Новосибирск Николай Пшенников! Покажет, мне кажется, сейчас зрелище Николай. Я являюсь, ну, скажем, таким поклонником его таланта, Николая Пшенникова. Ну, посмотрим сейчас за его выступлением. Боксер любит выступать в игровой манере, в стиле игровика. Любит опускать руки, заигрывать с соперниками, ну и отвечать хорошими комбинациями. А Станислав Константинов, опытный мастер ринга, 35 лет, ветеран якутского бокса, скажем так. Ну и первый раунд. Первый раунд. Разведка. Для обеих боксеров это дебют на профессиональном ринге. Тоже 4 раунда по 3 минуты. На стороне Станислава Константинова, безусловно, это опыт. А в пользу Николая Пшенникова скорость, молодость, ну и, наверное, талант боксерский. Все-таки у Пшенникова есть. Нет, там удара не было. Скорее всего, больше тычок. Да ну, мы уже с вами посмотрели 2 боя. Пока нокдаунов еще не видели. Наверняка зрители, да, которые смотрят по телевизору и собрались в Триумфе, они ждут, если не нокаута, то нокдаунов точно. Все-таки это один из факторов, которые привлекают профессиональный бокс, зрелищность. Секунд до конца первого раунда. Ну, пока такая разведка с небольшим преимуществом Николая Пшенникова, который сейчас, да, классическим таким комбинацией почтальон попал, да, и забивает в угол соперника. Да, ну, по итогу первого раунда
кажется, да, вырисовывается рисунок боя. И Николай Пшенников. Так, мы посмотрим сейчас, безусловно, яркие моменты первого раунда. Вот он, Николай Пшенников, Игнат Сивцев, мастер спорта России, и Вячеслав Устинов в углу у Пшенникова. А на стороне Станислава Константинова представители горного луса Дархан Винокуров. Секунданты за ринг. Итак, дорогие друзья, второй раунд. Станислав Константинов в этом году, да, неплохо выступил в чемпионате республики по боксу. Помню его бой с Айталом Дьяконовым. Бескомпромиссный поединок. Да, Станислав захватил центр ринга, идет вперед. Да, и потихоньку, да, достает, хоть и с трудом, но... Опа, хороший апперкот, такой классический, удался Пшенникову. Еще раз апперкотом. Еще раз, да, почувствовал вот этот. Последняя минута второго раунда. Да, тут уже начинает заигрывать соперника. Да, скорости уже. Опа, достал сейчас Станислав. Наказал, скажем так, соперника за излишнюю самоуверенность. Да, несмотря на все, Станислав идет вперед и где-то попадает. Десять секунд до конца первого раунда. Да, и концовочка второго раунда осталась за Пшенниковым.
Так, третий раунд. Да, ну пока, мне кажется, да, есть небольшое преимущество все-таки у Николая Пшенникова, который более интересен, да? Ну, а Станиславу Константинову нужно идти вперед, искать счастье в атаках. Он это понимает и идет вперед. Да, хорошая двойка на отходе получается у Николая Пшенникова. Да, нашел, мне кажется, дистанцию свою Пшенников. Да, и в третьем раунде пока очень уверенно действует. Хорошая двойка в корпус и перевод в голову от Николая Пшенникова. Да, и застоялся сейчас Станислав, пропустил много ударов, что не следует делать. Последняя минута третьего раунда. Да, ну, надо отдать должное. Станислав Константинов идет на пролом, а не шагу назад. Но, к сожалению, да, иногда пропускает. Для Азии боксеров это дебют на профи-ринге. И если, да, Константинов все-таки на закате карьеры, то для Николая Пшенникова путь в большой бокс только начинается. 3 раунда у нас позади. Остался последний, заключительный раунд. Посмотрим. Да, видим, что Николай Пшенников не сильно устал. Он даже не стал садиться на стул в углу. На отходе отлично работает сейчас Пшенников. Хороший апперкот. Уже который раз достиг своей цели. Заключительный 4-й раунд. Четвертый раунд начал Станислав Константинов с точного удара с правой. Ну, рисунок боя не изменился. Станислав в центре. Хотя и Пшенников тоже. Особенно, да, сейчас.
После этой встречи у нас состоится 4-я пара предварительного карда. Это Никита Малгин и Никита Никитин. Там уже весовая категория 71 килограммов. Да, Станислав идет вперед. Идет вперед. Полторы минуты до конца боя. Ну, лаки панч никто не отменял. И на это сейчас надеется Станислав Константинов, которого характера и силы воли не отнять. Хоть и пропускает, но идет все время вперед. Несмотря на усталость, несмотря на то, что силы, да, уже на исходе, Станислав идет вперед. Последняя минута. Самая концовка. Да, 3 боя мы посмотрели. Вечер профессионального бокса впервые в Якутске. При полных трибунах триумфа он проходит. Да, и поединок завершен. Мне кажется, да, здесь победитель очевиден. И это Николай Пшенников. Хотя не будем забегать вперед. Уважаемые друзья, для вручения кубка победителю этого боя на ринг приглашается председатель Федерации бокса Республики Саха-Якутия, генеральный директор акционерного общества «Рик Плюс» Петр Вячеславович Алексеев. Итак, третий поединок. Мы посмотрели. Николай Пшенников и Станислав Константинов. Кто же победил? Полный бой мы посмотрели. 4 раунда. И сейчас ринг-анонсер Николай Лукимский представит нам Итак, дамы и господа, победителя. в этом поединке победу единогласным решением судей одержал спортсмен из красного угла Николай Пшенников! Да, ну что ж, поздравляем Николая Пшенникова с дебютом. И аплодисменты его сопернику Станиславу Константинову. Николай Пшенников, молодой 19-летний боксер И общая фото. из Хангаласского Руса. Награду, кубок ему вручил президент Федерации бокса Республики Петр Вячеславович Константинов. Петр Вячеславович Алексеев, извините. Фото на память. Спасибо. Уважаемые, и слово победителю боя Николая Пшенникова. Коль, расскажи, пожалуйста, насколько Да, и слово сейчас предоставляется Николаю Пшенникову. Хотя в последнее время ты выступаешь в Новосибирске, представляешь этот город. Всех приветствую, дорогие друзья. Я знаю, в зале много моих родных, близких, друзей, знакомых.
Всем спасибо, что пришли поддержать. Мне очень приятно. Да, Николай Пшенников сказал, Хотелось что в первую очередь здесь на трибунах присутствует много его знакомых, родных, близких. Поблагодарил их. именно у себя дома, в родных краях. И хотелось бы еще поблагодарить свою семью, что они поддерживают, переживают, болеют. Я очень сильно их люблю. Спасибо. Ваши аплодисменты. Да, поздравляем молодого боксера Николая Пшенникова с первой победой на профессиональном ринге. Итак, дорогие друзья, мы продолжаем, и на очереди четвертый бой. Итак, у нас вечера. на очереди И он четвертый пройдет в первом бой. среднем весе. И в синий угол приглашается спортсмен, представляющий Нерюнгри и Тюмень, Никита Никитин. Приглашается Никита Никитин. Никита Никитин представляет город Тюмень, но он родом из Нерюнгри, является воспитанником Нерюнгрийской школы бокса. Его тренер Александр Самойлов, известный мастер-международник нашей республики. Вот он, Никита Никитин. Тоже сегодняшний наш дебютант. И в красный угол приглашается боксер, представляющий Якутск. Так, мы Никита продолжаем. И Малкин. Никита Малгин станет соперником Никиты Никитина. И давайте вот к нам комментатором присоединился еще один наш коллега Филипп Седых. Всех приветствую. Да, у Филиппа сегодня тоже важный день, потому что в главном карде выйдет его воспитанник, одноклубник Михаил Варламов. Да. Добрый вечер, Филипп. Ну, большое спасибо. Приветствую всех любителей такого прекрасного вида спорта, как профессиональный бокс, ну и бокс в целом. Как уже вот сказали, да, профессиональный бокс пришел к нам в город, в нашу Впервые, республику. Да, надеюсь, всерьез и надолго. Да. Ну, Так. Филипп, немного расскажи, как там за кулисами, как подготовка Миши Варламова. Ну, за кулисье, да, там и напряжение, царит напряжение, ребята волнуются. Подготовка, ну, впервые, такой масштаб, такие вот условия, да. И ребята волнение чувствуется, но все профессионалы в плане того, что они занимаются не первый год. Все хорошо подготовлены, по форме видно, по тейпированию видно. И я вот переговаривал там с ребятами, все очень довольны таким проведением. А соперники готовятся, тренируются, разминаются в одном зале или по отдельности? Вот все ребята вот с республики, и вот, которые приехали к нам с России, они готовятся вот в зале бокса, а вот наши гости из Африки, да, они сами со своей программой, и их не видно, они что-то готовят. Молодцы, заготовки свои прячут. Это очень хорошо, чтобы интрига была. Да, ну Никита Малкин, чемпион Дальнего Востока, да, если Да. не ошибаюсь, молодой боксер из Аннамского улуса. Да, он, кстати, выполнил норматив мастера спорта вот совсем недавно, в этом году. Студент СВФУ, Институт физической культуры и спорта. Да, сейчас вот можно сказать, что он находится на таком своем карьерном пике, да. Да. Еще молодой, подающий надежды боксер. Итак, первый раунд. Ну, боксеры как бы сговорились, да, вышли в синих трусах. Да, вот мы видим антропометрию, да, сразу. Вот Никита начал поджимать, Малгин. У нас, да, форма у них у обоих. Да, по боксеркам можно, да? В красных боксерках у нас Малгин Никита. Он чуть-чуть пониже своего соперника. Соперник у него Никита. Это представитель города Нерюнгри. Но сюда к нам присел из Тюмени. У него двойной зачет идет. Да, кстати, Ну, о достижениях Никиты Никитина. Тут в его биографии написано, что является победителем первенства Республики Саха-Якутия
2019, 20 и 21 годов. Трехкратный, он, да, да, он такой хороший боксер. финалист первенства ДВФО. Ну, а Никита Малгин является чемпионом республики, а также победителем всероссийского турнира памяти Федотова в Якутске, нашего мастерского турнира, да, класса А. Ну, в этой весовой, да, по республике они вот сейчас лидирующие позиции занимают. Вот мы видим сейчас ярких представителей весовой категории до 69,9 килограмм. Но это по профессионалам. Атаку у них 71 килограмм по любителям. Чуть-чуть, да, разница в весовых категориях и в перчатках заметили, наверное. Мы сразу вот с Мишей заметили, когда перчатки получили, вот почувствовали уже вот это профессиональный, да, уровень. То, что там у нас уже шнуровочка идет, плотное зажатие кулака и прям фиксация мощная, плотность удара будет хорошая. Тут не зевать, главное не зевать. Да, кстати, вот Михаил буквально 10 дней назад, мне кажется, да, во Владивостоке выступал тоже в полупропах. Да. Там Вот. перчатки, кстати, какие были? Перчатки были 8-унцовые, но другой фирмы и чуть-чуть другого фасона, ну, в плане покроя. Вот тут у нас размен, Да. ага, размен, ребята стали друг напротив друга, никто не хочет уступать. Хороший бой показывают ребята, плотный, ну, рефери даже не останавливает. Ну, 71 килограмм это, Не скажем, серьезный вес, да? Да, тут, да. Где и скорость есть, и сила удара, и физика, все Вот, на средние весовые они вот воплотили в себе, да, вот эти качества. И скорость такая вот на уровне находится, ну и сила удара, соответственно. Так, ну, пока, мне кажется, Уважение, да, к друг другу проявляет, ага, все равно. явного преимущества ни у того, ни у другого нет. Да, равный бой, ага, наблюдаем сейчас. Не Вот, сказать, хороший что боковой разведка, да? левый. Ага. Ну, да, присматриваться друг к другу. Присмотрелись, да. Никита чуть удары по корпусу. Ага. Сейчас. Хороший перевод с достал живота на сейчас. голову. Да, тройка с правой руки. От Малгина прошла. Вот, боковой. Никите надо больше джебом работать, я смотрю. Держать дистанцию, расстреливать что-то у него с джебом. Да, ну, в Концовку концовке забирает Малгин. Малгин очень хорошо провел. Хорошую успешно, концовку да. провел. Да, вот у Малгина и Никиты мой бывший тренер, это Дмитриев Николай Александрович, очень Да. хороший тренер, Институт физической культуры и спорта, подготавливает также ребят, вывел на профессиональный уровень. Да, а в углу у Никиты Никитина мастер спорта международного класса Александр Самойлов, трехкратный призер чемпионатов России. Да, Как-никак. один из самых титулованных наших боксеров. Да. Уже. Кстати, я вижу у Александра Самойлова, да, мастерку панчер. Да, он является также нашим Да. тренером. В Нирингере Филиала, у нас да? филиал в Нирингере находится. Мы тоже популяризируем бокс. Все могут желающие тоже заниматься. Надо красивый вид спорта, да, он в себе воплотил все качества вот, физических, кто хочет следить за формой. Да, ну, Так. сколько человек занимается в Ниринге в вашем клубе? В Нирингере больше 200 занимается, да, регулярно там люди за собой следят, физическую вот, форму поддерживают. Да, у нас начался второй раунд, и Никита, да, Малгин и Никита поджимает соперника, раскачивает корпус, да, и с боковым ударом хорошо ворвался, Да. с дистанции разрыв. Да, он срезает углы, грамотно работает. Вот, подловил сейчас задней ручкой. Не дает работать Никитин, потому что Никитин, он дистанция, это его конек. Да. Ну Малгин да, вот второй разрывает раунд уже хорошо. поярче, да, мне кажется. Вот, хорошо с уклона прошел удар по корпусу, Да, да, еще. вот левый боковой, вот Никит думал, что пойдет в корпус, по-моему, удар, да, чуть-чуть зазевался, да. А Малгин перевел на голову. Опять, Да, зажимает в угол. зажимает, ага. Так, что-то надо делать, да, Никите, что-то менять в своем плане в углу, удержать дистанцию, вот. Корпус хорошо попал сейчас, Да. хоть и в защиту, но все равно же. Да, это урон, да, все равно удары по блоку, они все равно приносят некий урон сопернику. Поэтому по блоку тут в профессионалах, тем более, когда у них плотные такие перчаточки, они не стесняются отбивать плечи, руки. Вот, хороший корпус. Так, ну, сегодня, да, спорткомплекс «Триумф» на 90% заполнен. Это что это значит? Это означает, что... Любят Да, в любят бокс, республике, любят. любят.
Да, и что, профессиональный бокс по душе, да? Да, вот можем сейчас сказать, что да, профессиональный бокс, он зрителям зашел. Да, красиво, зрелищно и подача. Это уже сформированный вид спорта, столетиями уже идет в Англии зародившийся вид спорта со своими правилами, устоями отличными. Вот для зрителей именно. Вот, ага. Ну все видит Малгин. Ага, надо Никите что-то менять. Первый раунд, кстати, был такой равный. Да, равный сейчас. Да, равный. Ну, С концовкой Малгина. Ага, вот он пошел вперед, да. В углу подсказали. Вот, хороший удар снизу почувствовал, да, Никита. Вот, работа в развес, ага, попал. Все, и И пошел вперед. почувствовал, да? Кровь, ага. Да, чуть-чуть. Показалось, как будто в моменте Малгин, ага, почувствовал этот удар. Удар снизу именно. Вот опять, ага. Ну, ответил, да. Сейчас идет, да, концовка пошла. Смотрим. Ой, вот так в разрез. Так, Да. половина боя позади. Ну, что сказать, начало раунда было за Малгиным Никитой, но перестроился ближе к концу второго раунда. У нас Никита ударами снизу. Именно удары снизу Малгин не видел эти удары. В каком-то моменте он прям чувствовал, что он пропустил сильный, акцентированный такой удар снизу. Филипп, давай поговорим о бое Михаил Варламов, Лазарус Шанингва. Как прошла подготовка у Миши? Так, ну, Миша у нас боксер опытный, у него за плечами больше 200 боев, подводку мы не меняли под профессиональный, то есть чуть-чуть, я думаю, рановато прям перестраиваться, да, и он по опыту потихонечку сбавляет вес, а как мы знаем, профессионалы в боксе, они могут за день согнать очень много килограмм, мы такого не делали, мы заранее согнали вес и неделю держали. Ну, в форме, да, в хорошей форме. Вот во Владивостоке был полупрофессиональный бокс, третий раунд. Да. И там он как подготовительный этап с первым номером Киргизии отбоксировал 5 раундов. И все в 5 раундов Да, выиграл. и забрал единогласным решением. Передышал молодого 22-летнего топового боксера. Вот, Да, неплохо сейчас. живот, Еще раз голова, повторил, живот. да. Чуть-чуть, да. Смотрит на Ну, экран сейчас боковым зрением. Никита Малгин. Такой момент был, ага, да, хороший. Как вот со стороны, да, вот Да. себя увидел. Вот мне кажется, вот Никита Малгин, да, он в начале раунда хорошо чувствует дистанцию, потом к концу Никита как будто начинает включаться, и тут для судей сложно будет моменты, да. Бокс, он бывает таким, с одной стороны кто-то видит по-своему, с другой стороны по-своему. Скоростной вид спорта, много ударов и много вот таких спорных моментов иногда бывает из-за этого. Да. Мы вот с вами смотрим сейчас и думаем, вот какой-то из боксеров явно выигрывает, по запискам судей может быть совсем другое. Да. Ага, джеб. Ну, Никита только подстраиваться начал подстраиваться. У нас боксер молодой. Но они оба, да? Вот молодые ребята подают надежды. Студент у нас Малгин Никита, Института физической культуры. И Никита у нас с Перми. Специально для этого вечера бокса прилетел к нам. Да. Малгину 24 года, а сопернику Никитину 20 лет. 20 лет. Да, молодой совсем боксер. молодой. Дистанция. Вот Никите надо держать дистанцию. Вот джебом сейчас обозначил. Свои удары снизу включает, но их уже Малгин видит, по-моему. Да, Вот, ага. Передний, да, апперкот Сейчас Никитин, нашел. ага. Уравнял, да, такой бой? Да. Бой, ага. Вот. Я вижу, что уже как бы сложновато, да, кому-то предпочтение отдать. Из соперников. Вот, сейчас включается у нас Малгин. Боковым завершает комбинацию хорошую. Живот, голова тоже неплохо.
Вот это было солнышко Демпси. Проморгал Отличное исполнение, фичи. да. Под нырок, выход с боковым ударом. Это прям было красиво. У нас третий раунд плотного боя. Ребята видно, что подготовлены в функциональном плане. Это считается высоким темпом, потому что удары силовые. О, вот. Это профессиональный бокс. Да. Третий раунд Хорошая завершен. концовка. Ну, ребята, в разрез поработали в конце. Это очень опасно, да. Встречные удары в боксе вообще считают самыми такими опасными. Тут надо с введением корпуса в сторону, бить с Ну, подстраховками. Филипп, давай еще вернемся к нашему поединку. Михаил Варламов. Давайте Назар дальше, Садинко. Что скажете о сопернике Михаила? Соперник неплохой, соперник неплохой. Соперник, ну, самое что важное, да, он в профессиональном плане опытный. Да. Провел уже 8 боев, в 6 из которых одержал победу. Два поражения имеет, да. 6 боев выиграл, 4 из них нокаутом. Да. И 2 поражения имеет в России. Да. Да, мы изучали эти бои, эти поражения в России были. И один бой в ничью свел. Да, ну, И вчера он крепкий. был заряжен, да? Да, На он- медиа да. Он самый, да, такой был. Битва взглядов, напряжение. Да, вот размен, центр ринга никто не хочет отдавать. Ребята встали. Вот это рубка. Да, Вот видимо, это рубка. Ага. секунданты Да, подсказали, что поработали. четвертый будет решающим, да, и пошли вперед у боксера. Вот это у нас работа на ближней дистанции, боксерские кресты, удары снизу. Несмотря на то, что Никита повыше будет, да, но на ближней я бы не сказал, что уступает. Хороший бой мы с вами наблюдаем здесь. Бескомпромиссный, плотный. Да, это у нас четвертый бой, но мы пока еще не видели нокдаунов. Да, кстати, ну, я считаю, это то, что ребята друг друга знают. Не раз с собой работали, да, в парах, спаррингах, поэтому какие-то моменты уже изучили и вовремя ставят блоки, вставляют. Будем надеяться, нокдауну пойдут Наши да, в основном карде и гости. да, в исполнении якутских боксеров. Да, тут у нас еще представитель тяжелого веса присутствует. Это Петр Егоров и Николас Болли. В тяжелых весах, да, тяжелые удары. Кстати, перчатки такие же. Да. Очень. Там не зевать, ага, плотность удара будет. О, левый боковой Да. точно в цель от в исполнении Малгина Никиты. Он как будто даже и этот, ну, в плане функциональном. Больше Еще попал, да, еще готов, еще Да, левый. Он не, да, Никита левым боковым, левый боковой Малгина не видит. Уже который раз, да? На скачке прям. Да. С наскоком, без солнышко Демпси мы видели. Рефери в ринге сейчас посмотрел, да, вот, внимательно глаза, да? на глаза Никитина. Но стоит отметить, да, в профессиональном боксе вот стоячие нокдауны, они редко очкуются. Да, соперник вот должен попасть. Да, и концовочка. 35 секунд остается до конца. Ребята встали вот друг напротив друга. Вот кто заберет концовку. Ага. Чемпионский раунд. Чемпионский раунд. Говорят, да, заключительные раунды в боксе. Последние 15 секунд. Вот, опять этот боковой, да, после уклона левый боковой в исполнении Малгина Никиты. Еще раз. О, еще один боковой, да, Малгин Никита включился в конце. Да, и поблагодарим боксеров за вот эту концовку. Зрелищную. Друзья, главное вручение Кубка Ну, сейчас мы знаем, да, кто же победил. Ну вот, давайте сейчас вот мы понаблюдали, да, ну, скажем честно, мы иногда вот отвлекались на моменты обсуждений предстоящих боев, но как на ваше мнение, Александр, кто выиграл? Да, мне кажется, все-таки Никита Малгин, он был удары такие, да,
Да, вот левый боковой. Да, Да. левый боковой. По мне тоже, да, Малгин Никита. Сейчас посмотрим, какое решение примут судьи. Судьи, кстати, к нам прибыли специально для этого турнира. Они прибыли к нам из Москвы и Новосибирска, то есть квалификационные судьи именно по профессиональному боксу. Да. Ну, вот этот удар, да, сейчас мы посмотрели. Боковой. Вот удары снизу, да, который тоже вот, Никита, который носил. Да, я смотрю, все же, да, больше моментов было, да, у Малгина Никиты. Вот этот размен в конце, Да. где вот Уважаемые её друзья, боковой зацепил. В этом поединке по итогам 4 раундов бескомпромиссного боя победу большинством судейских голосов одержал спортсмен из красного угла! Вот. Никита. Небольшие разногласия для судей, да? Да, чуть-чуть пауза была у нас. Большинством голосов. Да. Ну, объективно, да, скажем прямо, это было объективно, да, больше акцентированных попаданий. Что Малгин Никита. Никитину за прекрасный бой. Да, Никита у нас большой молодец. И общее фото. Так, сейчас у нас представители весовой категории до 79,2 килограммов. Андрей Назаров, Якутск, Москва, и Исаев Кирилл, Мирный, Пермь. Назар Андреев. Назар Да, Андреев, это наш подающий надежды боксер, молодой боксер, молодой. но уже титулованный чемпион Москвы, чемпион многократной республики, призер первенства России даже. Смотрим лучшие моменты вот этого прошедшего боя Никита Малгина и Никита Никитина. Вот этот нырок, да, раскачка корпусом, да, помогли Малгину спрятать свои силовые вот эти удары. Вот этот боковой исполнение Малгина Никиты. После раскачка, да, прячет он удары своими движениями корпуса. Ну, про Исаева Кирилла стоит отметить, что он тоже такой боксер у нас с опытом, возрастной боксер, да, ему 34 года. Да. И так, он представляет нас Мирный и город Пермь. Встречайте, Кирилл Исаев! Смотрим выход Кирилла Исаева. 2000 on thermometers, 2000 surrounding us. Travel 2000 Из города Удачного он, Мирнинский район. Да, кстати, отмечали, ага, он город Удачный, район Мирнинский. Да, Вот он, Кирилл. Да. В хорошем настроении, в хорошем расположении духа Кирилл. Да, тоже боксер опытный, да, знает, на что идет, подготовился, я думаю, что достойно. В этом бою короткого уведомления не было, Да. парни были настроены. И в красный угол приглашается боксер, представляющий Якутск и Москву. Встречайте, Назар Андреев! Так, а теперь мы смотрим за Назаром Андреевым, мастер спорта, чемпион Москвы, Московской области. Назар родом из пригородного поселка Маган. Да, стоит отметить его брата, да, еще. Это спортивная семья. Денис Андреев, его старший брат, мастер спорта международного класса по кикбоксингу, чемпион России, чемпион Европы. Итак, я представлю первого спортсмена в синем углу. Ему 35 лет, рост 180 35 лет, сантиметров, вес Кириллу. 81 килограмм 300 граммов.
Он является мастером спорта и победителем множества всероссийских и международных турниров. И сегодня у него профессиональный дебют, представляющий Мирный, Пермь и команду «Золотые перчатки» Кирилл Исаев! Тут у нас тоже да, опыт и молодость, да, возраст. Да. Ну, по опыту я бы не сказал, да, правда, что Назар Андреев выступает. Да, ну, по антропометрии боксеры почти одинаковые, да, метр 85 у Назара, метр 87 у Кирилла Исаева. Но размах рук мне вот интересен, да, размах рук у Назара 178, когда у соперника 187, да, на 9 сантиметров, да. 10 сантиметров, да. Разница. В антропометрии чуть имеет преимущество у нас Кирилл Исаев. Команды, соблюдая правила профессионального бокса, ниже пояса не бьем, пожали руки, по углам удачи. Так, Назар наблюдаем. Андреев в черно-золотистых трусах, а Кирилл Исаев в бело-красных, да. Бело-красных. Разведка у нас идет. Ну, это уже серьезная весовая категория. Хорошо, сейчас с двоечкой. Атаку провел у нас Денис Назаров. Правда, в блок. Но да, в таком весе, в таких перчатках, да, это чувствуется. Хорошо чередует работу по этажам Денис. Подтягивает ноги, да, и еще раз двоечка пошла. Вот, Еще, зацепил, да, зацепил, да, это стоящий нокдаун. Да. У нас. Вот еще. Вот. Да, и пошла жара в триумфе. А Кирилл чуть-чуть, да, застоялся и не видел этот удар через руку. Назар решил не форсировать успех. Да. Отпустил соперника. И, да, левый через руку, да, для Кирилла очень опасный. Вот опять, но это называется, вот сейчас он по корпусу Да, пару потом ударов в нанес. следующий раз Да, уже пойдет в голову. да, готовит перевод, по-моему, на голову. Но Кирилл опытный боксер. Вот опять, ага, так же. И грамотно зашел. Так, Александр, мне вот сейчас стоит Да. отключиться, подготовку. Мы пожелаем удачи вам и Михаилу Варламову. И спасибо. Филипп Сыдых сейчас он будет секундировать в следующем бою уже Михаилу Варламову. Поэтому он покидает наше комментаторское место. Так что посмотрим этот поединок. Начало раунда было за Назаром Андреевым, который едва не потряс несколькими точными ударами. Да, и ответил сейчас Кирилл хорошим ударом. Застал врасплох сейчас Назара он. Напоминаем, это категория 79 килограммов с допуском 2 килограмма. Поэтому каждый удар может стать решающим. Сейчас посмотрим, да. Назар Андреев. Вот попал. Еще сейчас повторит. Да. Еле выстоял на ногах сейчас Кирилл Исаев. Но
продержался, да, достойно. Хороший размен. Второй раунд. Второй раунд. Кирилл Саев, Назар Андреев. И, кстати, это заключительный пятый бой предварительного раунда, предварительного карта. А затем у нас предстоит 3 поединка основного карта. И главный бой. Петр Васильев, Натаниэль Кокололо, Намибия. Так, ну, Кирилл Саев нашел свою дистанцию. И пока равный поединок во втором раунде. В первом получше был Назар. Абсолютно равный поединок во втором раунде. Опа, попал сейчас, мне кажется, Назар. Ну, это был размен, но с нашего угла показалось, что у Назара удар был поточнее. Оба сейчас работают в правосторонней стойке. Левши. Назар Андреев, одна из надежд якутской сборной по боксу на чемпионатах России. Два года назад в Оренбурге Назар доходил до стадии 1/4 финала в категории до 80 килограммов. Вот так, хорошо! Так, ну, я бы не стал говорить о чьем-либо преимуществе в этом раунде. Абсолютно равный поединок, но наиболее яркие моменты сейчас можно будет увидеть на повторе. Разглядеть, у кого же все-таки было преимущество. И, кстати, в углу, да, Назара Андреева, его родной брат Денис Андреев, который ему советует, и Василий Викторович Лисица, который, да, в первых 3 поединках помогал мне комментировать. Третий раунд. Кирилл Саев, Назар Андреев. Вечер бокса в Якутске впервые в истории якутского спорта. Неплохо сейчас встретил Назар, достал с левой ноги, и да, Назар сейчас включает обороты. Мне кажется, с левой достает частенько корпус.
Вечер бокса, да, он посвящен столетию физкультурного движения в Республике Саха-Якутия. Проходит он при поддержке главы города Якутска Евгения Николаевича, а также при поддержке Минспорта. Да, ну, а Назар сейчас более активен, интересен. Кирилл Исаев, родом из Удачного Мельницкого района. Сейчас живет и тренируется в Перми. Представляет клуб «Золотые перчатки». Опасно было сейчас. Кирилл Исаев нацеленный удар нанес, но немного не точно. Попади этим ударом, все могло бы закончиться даже. Да, боксеры зашли на среднюю дистанцию.